Добрый вечер, доброе утро или добрый день, дорогие товарищи. Сегодня я делаю маленький обзор чудесной небольшой магнитолы с шикарным звучанием. Sanyo M390K аппарат. Топовой серии из средних по размеру. Играет кассета, записанная с компакт-диска мною лет 12 назад на какой-то деке с фирменного компакт-диска. Наслаждаемся звучанием, друзья, прекрасного, маленького, относительно маленького, но с большим красивым звуком достаточно мощного магнитофона. После полнейшего технического установления, даже реставрации, заменено на новое. Многие детали заменены, в том числе головка, мотор на японский новый Мабучи, пасеки, ролик не бьющий. Характеристики все соответствуют паспортным на новый. А как он звучит, постарайтесь услышать сами.
медленной музыке хорошо слышно отсутствие детонации. Это заслуга нового мотора, новых качественных равномерных по толщине пасеков основного, в особенности с привода шкива мотора на маховик тонвалом, и ровного ролика. Слушаем медленную музыку. Она очень показательна для качества работы лентопротяжного механизма. Нету ни тянучек, ни дрожания звука, никаких признаков детонации слышны. Все в пределах данных на новый аппарат, хотя ему много лет. Можно послушать и другую музыку. Есть у меня запись с винилом, тоже на металле. Ну, такая музычка на любителя, но тем не менее послушать иногда весьма приятно. Отмотаем назад немножечко. Запись с винилом тоже. Положение переключателя ленты у нас в хроме. Второй переключатель слева. На воспроизведение коррекция соответствует ленте металл. По запасу высоких частот и низких даже, несмотря на размеры, и 16-сантиметровые динамики широкополосные, но с мощной магнитной системой, аппарат, если не конкурирует с GVC RCM90, то я бы не сказал, что он отстает сильно. Процентов на 20-25, наверное, не больше, по моим субъективным ощущениям. А стоимости размера совершенно другие. И уж не уступает М70. Прелестный аппарат с тихой протяжкой, отлаженный. Давно я такой небольшой хотел с таким звучанием. Есть режим расширения стереобазы, включу. Классический стереозвук. Послушаем, что у меня записано на другой стороне. Кстати говоря, тоже Maxell MX Metal, но постарше, лет на 8.
Но поставим простую ленту Maxell UD-XL1. Простенькую ленту первого типа. С записью с винила тоже. Переключим на Normal. И включим кассетку. Say goodbye to what's left behind. Your release is way overdue. Let the day. Ну а пока он нас мотает в нужном нам направлении в поиске прекрасной песни, послушаем быстренько радио. Оно играет также великолепно. Знаете, которые могли себе без телефона позвонить. Сюзанночка. Федеральной службы на радио. Радио ловит превосходно. Медиков. Качает просто шикарно. Неплохо. Играет первый тип. Что же у нас с другой стороны? Посмотрим, друзья, какая запись Донны. Никакая. Похоже, это конец кассеты. Да. Ну что ж, на этой стороне у нас было много хороших песен. А пока послушаем радио. Оборудование. Жизнь. Ты знаешь, пускай я больше не летаю. Вон, дерево четко, железно. И кассета. Ну, кассета ожидаемо играет не менее приятно, чем мощная радиостанция. Но я бы сказал, более приятно, если запись достойна, как это. Еще промотаем, послушаем, что у нас на этой кассетке записано.
Выключатель напряжения питания, он мультивольтажный от 110 до 127 на 220 на 240 вольт. Все необходимые функции для воспроизведения и записи с радио и со внешних источников. Частотка ограничена 11-12 кГц даже по паспорту, но для воспроизведения ровной частотной характеристики в основном диапазоне этого в этом формате вполне хватает. Аппарат ведет себя могуче на всякой музыке. You know, baby, I'm so happy to be here with you tonight. And I just want to let you know that I'd follow you to the end of the world just to show you that I care. And I want you to know that if you need me, I'll always be there. Dancing close, feeling restless. It's a slow, sultry night. It'll be a lifetime till sunrise if you don't stay with me tonight. Feel your breath caress my shoulder as your heart reads my mind. You don't have to tell me anything. I can see everything in your eyes. It's so easy with you. I don't need an excuse to be the woman in me. It's so hard to believe that I'm feeling to be the woman in me. Вот именно так и должен работать винтажный аппарат. Настроенный, вылизанный, отлаженный по высокому классу, который приятно и видеть, и слышать. Всего вам доброго, друзья. Любите технику. Это принесет много положительных эмоций и душевного равновесия. Любовь к технике всегда взаимна, друзья.